Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале, с вами Тарас Березовец. Украинский независимый осин проект Deep State сообщил о том, что россияне пытаются повторить успех операции «Поток» или «Газовая труба» в районе Купенска, Харьковской области. Тем временем в Генеральном штабе Вооруженных сил Украины опровергли информацию о том, что противник значительно продвинулся в городе Купенске. Три нити из четырех газопроводов уже повреждены и затоплены, а выход из четвертой находится под контролем, заверили в Генштабе. Путин поздравил москвичей с Днем города и назвал вторжение в Украину праведной борьбой. Ранее мэр Собянин сообщал о том, что на войну против Украины отправились не менее 100 тысяч жителей Москвы. В ответ на агрессию против Польши НАТО развернуло операцию Восточный дозорный. Об этом заявил на пресс-конференции генсек НАТО Марк Рюте. Трамп пообещал новые жесткие санкции против России, если они будут поддержаны всеми странами НАТО. В первую очередь Трамп требует прекращения закупок российской нефти. В Беларуси российская армия увеличила объемы контрактования наемников за 2024 год 518 граждан соседней республики подписали контракты с Министерством убийств. В этом году уже 596 по данным украинского проекта «Хочу жить». Как минимум каждый пятый белорусский наемник уже погиб. Путин 8 раз увеличил финансирование проектов, связанных с продлением продолжительности жизни. Самый большой грант получила его старшая дочь Мария Воронцова на развитие проекта под названием «Регуляция процесса в клеток в организме». И, наконец, новый успех украинского дипстрайка у порта Приморск в Финском заливе, где уже зафиксирован разлив нефти. Обо всем этом и другом далее. Итак, украинский осин проект Deep State сообщил о том, что войска ВСУ проникают в один из ключевых узлов обороны на востоке в Харьковской области, город Купянск, и осуществляют это через газовую трубу. Ранее в телеграм-каналах начали появляться различные видео, не идентифицированные, где они были сняты, с российскими военными которая на специально приделанных тележках или иным способом передвигается на трубе, по трубе. Как сообщил Deep State, Российские организованные группы преодолевают реку Оскол в районе Купинска, добираются до поселка Радьковка и всего этот путь может занимать около четырех дней. Ранее операцию «Труба» или «Поток» реализовали с колоссальными потерями для российских военных в районе Суджи Курской области. Операция была, преподносилась как гениальная российского генерального штаба, но тем не менее последствия оказались куда более печальными для российских военных. Многие из них погибли, а другие стали инвалидами. Естественно, все это тщательно скрывается военной цензурой. По данным Асинт проекта, российские военные создали целую логистическую инфраструктуру, где созданы специальные места для отдыха и запасы провизии, а для передвижения используются специальные тележки на колесах и даже электросамокаты. Тем временем, по данным украинских военных, украинские силы обороны сохраняют полный контроль над Купенском, хотя противник и существенно нарастил в последнее время атаки на данном направлении. Россияне продолжают попытки проникновения в город малыми группами от 2 до 10 военнослужащих, часто переодеваясь в гражданскую одежду. Об этом также сообщают украинские военные. Генштаб ЗСУ сообщил о том, что в районе Купенска три нити из четырех повреждены и затоплены, а выход из четвертой находится под контролем сил обороны. Ситуация там продолжает оставаться достаточно Напряженной. Тем временем российский диктатор Путин сегодня поздравил жителей Москвы с Днем города. Официально это дата 878. Дата основания, которая тем не менее оспаривается, оспаривается рядом историков. Сегодня Путин в очередной раз выдал очередной пропагандистский перл, назвав войну против Украины праведной борьбой. Он также заявил о том, что Москва является лучшим городом планеты. Ну, это, впрочем, не новости. Москва лучший город на Земле, но только по версии российской пропаганды. Во всех иных рейтингах она традиционно находится явно не на первых позициях, в том числе из-за того, что Москва имеет, ну скажем так, не самую лучшую инфраструктуру при достаточно высоких ценах на транспорт и иные услуги. Мэр Собянин ранее заявлял, что на войну в Украину отправилось не менее 100 тысяч москвичей. Ну, правда, значительную часть их составляют не, собственно говоря, москвичи, а так называемые гастарбайтеры, которые были тем или иными методами, часто силой, а часто обманом завербованы в российскую армию. В ответ на атаку дронов на Польшу, НАТО разворачивает операцию под названием «Восточный дозорный». Об этом заявил Марк Рюте, генсек Альянса. Возглавит операцию главнокомандующий объединенных вооруженных сил НАТО в Европе, американский четырехзвездный генерал Алексус Гринкевич. Операция, которая начинается в самые ближайшие дни, будет предусматривать участие многочисленных сил и средств Альянса. В первую очередь будут защищаться воздушное пространство Эстонии, Латвии, Литвы и Румынии. По мнению и оценкам НАТО, события в Польше продемонстрировали самый высокий уровень нарушения воздушного пространства НАТО, который мы когда-либо либо наблюдали. Также в рамках программы Восточные дозорные» будут развернуты дополнительные сухопутные войска в восьми странах Альянса на восточных границах. Также сообщается о том, что Польша начала усиленно готовить собственные силы территориальной обороны. И многие польские граждане сами добровольно записываются для того, чтобы проходить соответствующую подготовку и становиться резервистами территориальной обороны Польши. Ну, похвальное начинание. Нужно сказать, что в свое время именно территориальная оборона сыграла одну из самых ключевых ролей в защите Киевщины, Сумщины, Черниговщины и других украинских регионов и продолжают с честью выполнять свои задачи на фронте по сей день. Тем временем, как сообщает издание «Политика» в ходе недавнего визита большой группы высокопоставленных чиновников Европейского Союза в Вашингтон удалось добиться очень серьезного прогресса. В частности, европейским лидерам удалось убедить президента США Дональда Трампа в том, что Путин не заинтересован в завершении войны против Украины и о том, что Россию необходимо обложить дополнительными санкциями. Как пишет издание, у европейцев и американцев по-прежнему сохраняется разногласие, но в целом европейские участники заявили о том, что Трамп наконец-то на нашей стороне. Вопрос в том, как совместить наши два подхода. При этом администрация Трампа отдает предпочтение торговым инструментам, в первую очередь увеличению пошлин на российские товары, а также страны, которые являются ее крупнейшими внешнеторговыми партнерами, в частности Индии и Китая, в то время как европейские партнеры дают предпочтение конфискации российских активов. Кстати, Трамп недавно их к этому призывал и требовал, наконец, полностью конфисковать те активы, которые заморожены, в первую очередь, в бельгийских хранилищах с 2022 года. Также Трамп заявил о том, что он ведет самые жесткие санкции против России, но только если все страны НАТО перестанут закупать российскую Нефть. Об этом он написал в своем аккаунте в социальной сети True Social. Я считаю, что это вместе с введением НАТО как единой организации пошлин в размере от 50 до 100% на Китай, которые будут полностью отменены после окончания войны между Россией и Украиной, также значительно поможет в завершении этой смертоносной и нелепой войны. Китай имеет сильный контроль и даже власть над Россией эти мощные пошлины сломает эту власть. Тем временем. Многие эксперты считают, что только лишь торговых пошлин, о которых говорит американский президент, явно будет недостаточно для того, чтобы добиться серьезного перелома в влиянии на позицию Кремля. Они могут являться дополнительными, но они не могут сыграть сами по себе ключевую роль. Тем не менее, администрация Трампа и его советники продолжают верить, что именно торговыми ограничениями, пошлинами, удастся уговорить Путина. И сам Путин неоднократно опровергал этот тезис и, собственно говоря, все его поведение, которое действует вопреки логике и вопреки законам экономики, как раз таки говорит о том, что экономический кризис и падение российской экономики не является для Путина каким-либо критическим фактором, который в действительности мог бы повлиять на его решение прекратить войну. Тем более, что денег у него хватает в том числе и на найм иностранных наемников, в частности в соседней Беларуси. Журналисты Лидства инфо Белорусского расследовательского центра и киборг-патриоты подсчитали, что белорусские наемники резко увеличили количество подписанных контрактов с Российским министерством обороны с 2022 года. Если в 2022 году официально на таких контрактов было 6, в 2023 уже 235, в 2024 518, а по данным проекта «Хочу жить» на июль 2025 года уже 596. При этом подсчитано, что не менее 10% наемников из Беларуси погибли, еще 8 числятся пропавшими без вести. То есть с большой долей вероятности погиб каждый пятый. Но в действительности эта цифра может быть еще выше, поскольку многие белорусы имеют двойное гражданство Российской Федерации и таким образом не считаются как граждане Беларуси. Сам же Путин активно продолжает вливать деньги, вбрасывать их в топку и не только войны, но и программ по борьбе со старением. В частности, за последние годы он в 8 раз увеличил финансирование проектов, которые связаны с продлением продолжительности жизни. Об этом сообщает издание «Новая Европа». Согласно его подсчетам, объем поддержки соответствующих медицинских программ вырос с 21 миллиона рублей в 2016-2020 годах до 172 миллионов в 2021-2025 годах. При этом основной получатель этого фонда это Мария Воронцова, старшая дочь Путина, которая получила грант по программе финансирования научных лабораторий мирового уровня сообщается о том, что она курирует проект «Регуляция процессов обновления клеток в организме. Фундаментальные основы длительного сохранения функциональной активности органов и тканей и здоровья и активного долголетия человека». Интерес Путина к продлению продолжительностью жизни, неоднократно публично декларировался, в частности, попал в фокус внимания СМИ во время недавней встречи с Си Цзиньпином и Ким Чен Ином в ходе переговоров в Китае, когда их запись случайно попала в прямую трансляцию. Куратором программы от Кремля является давний друг Путина, Михаил Ковальчук, он же президент Курчатовского института, который активно продвигает, в частности, идеи генома русского и значительного продления продолжительности жизни. Также в этот проект вовлечена старшая дочь Путина Мария Воронцова. Вот так скопом миром пытается продлить жизнь кремлевского старца. Ну и очевидно не только него, он готов и дальше вкидывать деньги, не жалея их, надеясь, что он сможет прожить до 150 лет. Это не я придумал, он об этом сам заявлял в ходе случайно подслушанного разговора с Си Цзиньпином. Наконец, Блумберг подсчитал, что в течение августа украинские дроны совершили не менее 13 успешных атак на крупные нефтеперерабатывающие заводы в России, которые создают пока самые большие проблемы для населения. В многих российских регионах сокращается продажа бензина на автозаправках, либо она отсутствует вовсе в течение не нескольких недель или даже месяцев. И, наконец, сегодня был нанесен удар еще по одному главному нефтеналивному порту с грузооборотом 50 миллионов тонн в год. Речь идет о порте Приморский в Выборгском районе, который является конечной точкой Балтийской трубопроводной системы. Атака украинских беспилотников на Приморск приостановила отгрузку на ключевом нефтеналивном порту в западной части Российской Федерации и привело к возгоранию двух танкеров. Также СМИ, в частности, Ройтерс сообщает о том, что после удара беспилотника по Приморску в Балтийском море произошел разлив нефти, который зафиксировали в том числе данной спутниковой съемки. И получили повреждения два танкера. Кусто и танкер Чай Лун, которые оба принадлежат к так называемому теневому флоту Российской Федерации. Так называемые гипстрайки наносят существенный урон, но еще больше они нервируют российское население и кремлевское руководство, поскольку они не дают Кремлю продолжать создавать видимость благополучия того, что война не добралась до России. Наоборот, эти удары по самым дальним российским регионам, а Порт Приморс находится на расстоянии свыше тысячи километров от границы Украиной, показывают о том, что война может прийти неожиданно в каждый российский дом. Именно это создает самые большие проблемы для Кремля и его. Пропаганды. Ну, очевидно, в ближайшее время мы увидим продолжение дискуссий между американскими и европейскими союзниками, но им должна помочь обострение ситуации в Польше и продолжающееся учение российско-белорусские Запад-2025, целью которых может стать не только Польша, но и другие страны альянса. Вот такие новости у нас на сегодняшний день, друзья. Берегите себя, подписывайтесь на канал. Слава Украине, слава вооруженным силам, слава украинскому спецназу. Слава украинским силам территориальной обороны. С вами, как всегда, был майор украинской армии Тарас Друзья, до новых встреч. Пока-пока.